Здравствуйте, друзья! Приветствую вас во второй серии нашего исследования оригиналов и копий или реплик на известные воблера. И в этом выпуске мы будем сравнивать характеристики такого воблера, как Debs Balisong 130 SP и воблер копию или воблер очень похожий на Balisong. Это воблер от Usami, модель которого называется Naginata 130 SP. Начнем, как и в прошлом сюжете, с веса воблеров. Таруем. Смотрим. 23,7 грамма оригинал весит. Смотрим Usami. 23,9 один. И второй. 24,2. Ну, как бы один похож очень к оригиналу, близок по весу. Второй, вот этот зеленый, отличается. Но тут я смотрю, у Usami почему-то стоят разные крючки. Может, это оказало влияние на вес. Может, белые крючки легче, чем вот эти вот темные. И сравним еще, давайте, стандартно геометрию этих воблеров. Именно. Так, тут застряли и застряли. Те же самые, друзья, полмиллиметра, что и на Максквадах. И по высоте приманки. Угу. А тут получается чуть-чуть, не понял. Еще раз, что-то я не понял. Так, оригинал. Раз, вот высота наша. Приманка от Usami. Зазор вообще достаточно большой. Вот если видно, то есть она свободно проходит. Наверное, так покажу. Вот видите, да? Тройники немного мешают. То есть вот эта приманка высоту имеет меньше, чем оригинал. Смотрим зеленую. А на зеленой мы застряли. Зеленая приманка имеет высоту большую, чем у оригинала. Вот это уже очень интересно. То есть получается, что мы имеем? Мы имеем два воблера Usami. Модели Naginata 130 SP оба, которые, собственно, имеют разный вес, разные крючки и разную геометрию. Ну вот, собственно, какой вывод по этим приманкам? По весу. Приманка от Usami достаточно близко к приманке Debs. Тройники поставили они уже сюда такого же размера, как и на оригинальном. Да, тройники одинаковые. Но эти приманки, которые позиционируются как копия Debs, как копия Balisong, отличаются даже между собой.
То есть это или разные партии, или вообще их делают на разных заводах, судя по комплектации крючками. Ну, то есть мне тут тяжело уже судить, но они между собой разные немножко. Соответственно, разный вес, разная геометрия тела, ну, наверное, будут иметь игру отличную и от оригинала, и что самое плохое, будут иметь игру отличную друг от друга. Не принципиально, конечно, но эти воблера немного разные. Что касается баллисонга, рассмотрели. Теперь давайте перейдем в следующую серию, кому еще не надоело, и посмотрим такие воблера, как Рудра оригинал и два клона на Рудру от компании Tsuyoki и от компании Usami.